Зачем произносят «Альхамдулилиях» после чихания? Чихание – это великое благословение от Аллаха, в котором участвуют различные группы мышц. Мышцы живота, груди, шеи и глаз используются для, казалось бы, незначительной реакции тела. В обмен на многочисленную пользу, которую мы получаем от чихания, это исключительно справедливо выразить свою сердечную благодарность Аллаху в форме «Альхамдулилиях». А Аллах знает лучше.